Мы очень много работали, у нас на сборах очень тяжелые тренировки были, мы долго к этому шли, и, ну, конечно, хотелось первое место занять, но немножко не вышло, поэтому заняли второе. Самый сложный матч был с финами, мы выиграли всего одно очко. По ходу игры мы выигрывали семь. Там за две минуты мы выигрывали 8, по-моему, но так сложилось, что еле-еле дотянули и выиграли всего одно. Это был самый тяжелый матч, эмоционально очень тяжелый. Может где-то усталость, но немцы тоже ведь играли столько же. Хотя немцы сыграли на одну игру меньше, потому что у них в группе было 5 команд. Может где-то это и дало о себе знать, но не знаю, не хватило какой-то жесткости. Результат-то удовлетворительный, но хотелось все-таки занять первое место, быть чемпионами, хоть и дивизиона «Б», но все-таки быть чемпионами немножко не вышло.